В лагерях тоже бывает разное. Бывает даже тот же самый буллинг, бывает там какие-то физические, психологические, эмоциональные насилия, с которыми сложно справиться ребенку. Сексуального вот этого интереса. И здесь тоже важно говорить, рассказать ребенку про сексуальную грамотность, что это, как это все происходит. И не говорить, что там ты дурак, идиот, там что ты вообще про это говоришь, он тогда точно пойдет на митинг. Армысыздар, менің есімі Әйгерім Батырхан, каналыма қош келдіңіздер. Балаларымызды төтенше жағдай, апаттан басқа түрлі көптеген қауіптер күтіп тұр. Содан қалай құтқаруға болады, және де қалай қорғауға болады оларды. Одан өзге жаңағы қазіргі таңда жаз басталғалы жазғы лагерлер де бар. Жазғы лагерлерге қалай жіберуге болады балаңды қорықпай, және де ол жерде баланы қалай тәртіпті және де қалай өзін дұрыс ұстау үшін қалай үйрету керек. Осы және өзге де сұрақтардың жауабын психолог маманнан алдым. Қараңыздар. Как себя вести в детском лагере? То есть это ребенку, допустим, 5, 6, 7 лет или в школьном возрасте? Ну, в 5-6 лет, конечно, еще рановато ребенка в лагерь отдавать. Чаще отдают ребенка в школьном возрасте уже. Но здесь тоже, особенно если ребенок едет первый раз, лагерь, такая обстановка, где все новое. И как себя вести, конечно, тоже родители должны провести с ребенком какой-то инструктаж. Ну, во-первых, в лагере есть определенные правила. В каждом лагере есть те или иные правила. И зачастую эти правила не просто так с потолка взяты, а потому что произошли какие-то ситуации. И уже руководство, вожатые лагеря знают, что лучше вот вести себя так и так. Там нужно одевать панамку, нельзя заходить в водоем в определенное время. Или там нужно от насекомых прызгаться. Или нельзя там себя вот в этом месте так вести. То есть эти правила должны, ребенок должен точно знать. И, конечно, их лучше заранее узнать. Потом есть правила, которые действительно, они неоспоримы. То есть все, раз так сказали, есть такое правило, раз так сказали взрослые, так сказали вожатые, значит так и есть. И поэтому родитель точно должен знать, что ребенок готов эти правила принять. Потому что если ребенок не готов принять эти правила, он может начать бунтовать и бороться за свое какое-то право. Потому что так бывает, особенно подростки, они начинают, а почему это я должен так себя вести? И здесь это должно быть уже заранее в жизни ребенка обговорено, что есть какие-то правила, которые мы соблюдаем беспрекословно. Правила дорожного движения, еще какие-то правила, и в лагере тоже есть определенные правила. Плюс ребенок должен знать, что есть вещи, когда всегда можно подойти к взрослому, либо позвонить родителю. То есть если тебе заставляют что-то съесть, что тебе не нравится, если тебе говорят что-то сделать, что тебе не нравится, если опять же тебе как-то прикасаются, как тебе не нравится, либо что-то происходит вокруг тебя, что тебе не нравится, ты всегда можешь подойти к взрослому, то есть это вожатый или какое-то руководство лагеря и сказать об этом, даже если взрослый тебе не нравится. И всегда есть право позвонить родителю. То есть в таких случаях нужно всегда звонить родителю и рассказывать, что происходит. Потому что в лагерях тоже бывает разное. Бывает даже тот же самый буллинг, бывает там какие-то физические, психологические, эмоциональные насилия, с которыми сложно справиться ребенку. И поэтому ребенок должен знать, что у него есть такое право. Плюс родитель должен донести до взрослого состава лагеря, вожатых, руководства, что у ребенка могут быть какие-то свои особенности по тому же самому питанию. Потому что очень много сейчас даже в детских центрах, в детских садах, школах заполняют список, чего ребенку нельзя, чего ребенку можно. Потому что сейчас очень много различных аллергических реакций. И ребенок тоже должен знать, что ему нельзя и что ему можно. И здесь тоже говори, это правило говори, что он всегда может сказать взрослому, а мне это нельзя. Не потому что я этого не хочу, а потому что у меня на это аллергия и мне это нельзя. И если ребенок сталкивается с тем, что взрослый другой его не слышит, опять же правило, ты всегда можешь позвонить родителю и сказать ему о том, что вот происходит так-то, так-то, так-то в лагере. И тут уже родитель принимает решение. Плюс еще момент, если подросток попадает в лагерь, это же еще взрослая жизнь, это еще, особенно если это младшие подростки, сексуального вот этого интереса. И здесь тоже важно говорить, рассказать ребенку про сексуальную грамотность, что это, как это все происходит. И лучше, чтобы это сделал взрослый, близкий взрослый, то есть родитель. Если родителю сложно, книжки какие-то, которые, сейчас очень много различных сексуальных энциклопедий, либо есть специалисты, которые могут об этом рассказать, если родителю сложно, потому что сексуальная тема иногда бывает сложна именно для родителей. Дети проявляют интерес, а родителям сложно разговаривать на эту тему. Поэтому, особенно если вы подростка отправляете в лагерь, очень важно еще такое сексуальное просвещение провести.
что можно, что нельзя, что делать, когда с тобой вот так обращаются, когда с тобой так разговаривают. Опять же, есть правило стоп, есть правило нет, есть правило расскажи, если ты этого не хочешь. То есть ребенок должен об этом, обо всем знать. Еще один, наверное, важный момент про лагерь, это же еще момент самостоятельности. То есть ребенок должен быть каким-то самостоятельным в лагере. И если родители хотят только лагерь использовать, как научить ребенка для самостоятельности, это не лучший способ научить ребенка самостоятельности. Потому что здесь тоже может быть очень сильный стресс. Если ребенок привык, что дома за него все делают, выбирают ему одежду, стирают, говорят, что кушать, как кушать и так далее, вот он попадает в лагерь, где ему нужно делать все самостоятельно. Следить за своей гигиеной, за своей одеждой, за питанием. Для него это может быть очень сильный стресс, если он раньше этому не научен. И если родители планируют отдавать ребенка в лагерь, то им нужно заранее уже обучить ребенка самостоятельности дома, потому что в этот момент самостоятельности, если не приучены, может стать очень сильным стрессом для ребенка в лагере. Да. А что должны знать родители, отправляя ребенка в лагерь? Потому что многие сидят на звонке, как у тебя, что там, и многие переживают. Даже мы, вот у нас вот дети только в школу пошли, у меня девочки, я, например, переживаю, что я, наверное, думаю, не буду вообще их отправлять в лагерь, пока не исполнится им 14 или 15 лет. Потому что это да. Ну да, вот я уже говорила, что лагерь – это такая отдельная сфера жизни ребенка, это про взросление, и, конечно, каждый родитель переживает. И здесь, опять же, родителю узнать все про лагерь, то есть для себя эту почву безопасности, такую подушку безопасности подготовить. Что это за лагерь, какие там правила, поговорить с руководством, опять же, донести про какие-то особенности питания ребенка, какие-то его особенности поведения, то есть рассказать все, чтобы собственная безопасность, уже собственная подушка безопасности была подготовлена, потому что если ребенок чувствует, что родитель волнуется, тревожится, что родителю как-то неспокойно, то волнение и тревожность ребенка тоже поднимается, особенно если это первый раз. Потому что, а как мне не волноваться, если моему взрослому, моему родителю очень волнительно? Значит, там действительно что-то волнующее, что-то тревожное, может быть, даже что-то страшное происходит. И поэтому очень важно для родителей, для самого сначала все узнать про лагерь. Полностью все узнать, поговорить, все правила узнать, чтобы снизить свою тревожность. И тогда уже готовить ребенка к лагерю. Опять же, это самостоятельность, это правила поведения, это правила какого-то сексуального поведения, это про насекомых, про еду, про все ребенок должен знать, как себя вести в этой ситуации. И опять же, что правила нет, убегай, говори. И что он в любой момент может позвонить родителю и сказать, что вот такое-то происходит. Но бывает так, что дети вот оказываются в лагере, для них сложно, они начинают звонить каждые полчаса, используя каждую возможность. Здесь четко нужно понимать, что это манипуляция. Заберите меня, пожалуйста. Вот я такой маленький, заберите меня, пожалуйста. Либо это действительно такая волнительная, стрессовая ситуация. Здесь нужно понимать. Это может поехать разобраться, понять. Если действительно манипуляция, поддержать ребенка, сказать, я тебе доверяю, у тебя все получится. А если действительно это серьезно, то уже взрослый принимает решение, как ему быть, забирать ребенка из лагеря или не забирать. Хорошо. Если ваш ребенок хочет на митинг, что надо делать родителям? Это вот как раз-таки к подросткам. Да, это больше к подросткам, да. Потому что, скажем так, дети до подросткового возраста туда еще не пойдут, а подростки им уже хочется выразить свое мнение, свою взрослость, показать себя. И здесь вообще очень важно родителям сохранять связь со своим ребенком, понимать вообще, почему он хочет на митинг, что его там интересует, понять его точку зрения и не говорить, что там ты дурак, идиот, там что ты вообще про это говоришь, он тогда точно пойдет на митинг, потому что, они же еще протестуют, то есть подростки это всегда про протест, и вот это вот подростки или молодые люди, начало 20 лет, они же всегда были вот этой массой, которую легко поднять на митинг, на какие-то события, даже тех самых декабристов, это же всегда были молодые люди, и это такая масса, которую легко поднять, потому что они бунтари, они по натуре бунтари, и если родитель интересуется его взглядами и начинает не поддерживать его взгляды, его бунтарство это еще усиливает. Поэтому очень важно понять взгляды своего
ребенка и, возможно, поговорить с ним на эту тему, высказать свое мнение и понять, почему его такие взгляды. И, возможно, взрослому удастся его переубедить, потому что, что-то в интернете прочитал, что там кто-то где-то рассказал. Потому что подростка на самом деле очень легко увлечь, если взрослый человек как-то войдет с ним на с ним волну, будет с ним на одной волне и скажет, что да, здорово, что ты так думаешь, там другие тоже так думают. Ведь те, кто привлекает подростков к митингу, они довольно хорошо владеют разными технологиями. Это и психологические какие-то техники давления, и социология. То есть они знают очень хорошо и психофизиологию подростка, как на них влиять, чтобы их увлечь в это. И поэтому здесь очень важно понимать взгляды своего ребенка, чтобы смочь ему объяснить, какая еще может быть другая точка зрения. Но с другой стороны, вы не можете сказать, все, я тебя не пускаю. То есть он будет вырываться, это же уже взрослый человек. И здесь действительно, если он уже пошел на митинг, как вариант, быть где-нибудь, не быть рядом, так какая мама такая рядышком ходит за своим ребенком или папа, а где-то быть рядом, что в любой момент, если вдруг что-то случается, можно было прийти на помощь своему ребенку. И да, есть определенные нормы Уголовного кодекса, когда уже ребенок несет ограниченную или полную уголовную ответственность. И здесь тоже поддержать своего ребенка. Если уже так произошло, не говорить, какой он там условно хороший, а поддержать его, что да, я рядом, мы рядом, мы делаем все, чтобы тебе помочь. И в то же самое время не спорить с правоохранительными органами, потому что многие же взрослые начинают спорить, а это еще хуже ситуацию усугубляет. Поэтому да, не досмотрели, не доглядели, исправимся. То есть и ни в коем случае не ругать ребенка при других взрослых, особенно если это взрослые в погонах, в форме, какие-то действительно такие значимые фигуры, потому что любая фигура в форме, в погонах воспринимается как какая-то такая сильная фигура, значимая фигура. Поэтому ни в коем случае нельзя ругать ребенка при таких значимых фигурах. Кстати, учителя тоже значимая фигура для ребенка, и нельзя ругать ребенка при значимых фигурах. Вы можете, здесь, мы дома поговорим, все. Здесь родители приняли ребенка, а дома уже наедине можете разговаривать, как хотите. Но, опять же, ребенок должен чувствовать поддержку, чтобы в следующий раз опять не пойти бунтовать. Потому что это бунт, почему-то в его душе этот бунт есть, и ему хочется туда идти. И здесь важно понять, почему у него есть бунт, почему это он бунтует. Возможно, действительно ему мало свободы, потому что подростки чего хотят? Они хотят больше свободы, они хотят чувствовать себя больше взрослыми. И здесь важно найти ту сферу, в которой он может чувствовать себя взрослым, в которой он может чувствовать себя свободным. Это может быть, опять же, тот же самый спорт. Это может быть какая-то общественная деятельность в школе, потому что ведь митинг – это тоже общественная деятельность. Есть такие дети, которым интересна эта общественная деятельность. И, может быть, действительно ребенка подключить к какой-то нормативной общественной деятельности, где он может себя проявлять, какая-то газета в школе, быть старостой или какая-то такая общественная деятельность в каком-то нормативном коллективе, чтобы он не шел на митинг, а чтобы он свое желание причинять добро где-то реализовал в другом месте. Либо это могут быть какие-то кружки по интересам, юнацкие какие-то, какое-то творчество, то есть где ребенок может себя реализовывать, это свое желание показать, что я взрослый, что я самостоятельный, что я могу принимать решения. Так, как уберечь детей от интернета? Это такая, тема. Да, это такая тема. Интернет – это всеобщая доступность, и уберечь ребенка от интернета просто невозможно, потому что просто он есть. И сейчас даже очень много подросткам, допустим, чтобы в школе что-то сделать, им нужно просто залезть в интернет, чтобы посмотреть что-то и узнать, сделать ту же самую презентацию, ту же самую реферат или доклад написать. Поэтому уберечь детей от интернета фактически невозможно, да и не нужно. Просто есть какие-то моменты, как ограничить, наверное, ребенка от интернета. Но от чего можно ограничивать? Во-первых, какие-то сайты запрещенные, чтобы ребенок туда не лез. Здесь, возможно, какую-то программу установить, либо договориться с провайдером, чтобы у вас эти сайты просто у вас дома они не включались, или чтобы был какой-то детский режим, потому что дети как реагируют? Если запрещено, значит надо посмотреть. Если его интересы как-то дома не поддерживают, значит я полезу искать это в интернете. И здесь очень важно
понимать интересы своего ребенка, не отнекиваться от него, если он там что-то хочет узнать, а действительно узнать с ним. И, возможно, не только посредством интернета, а посредством книг, энциклопедий. Сейчас у нас такая доступность книг, и буквально там с 3 лет можно даже строение человека изучать на картинках, любое там строение мира, космоса, природы, все это можно изучать. И можно сказать ребенку: а давай мы с тобой почитаем книжку, как это вот, или а давай мы с тобой в энциклопедии посмотрим, когда ребенок задает какие-то вопросы и что-то спрашивает. Потом, что еще интернет? Это еще игры. То есть дети играют, и они очень часто уходят в эти игры с головой, потому что действительно это их захватывает. И очень часто уход в игры – это действительно уход от какой-то реальности. Почему они уходят? Чаще всего они убегают от того, что какие-то их потребности не слышатся. Чаще всего это потребность во внимании, в любви, в общении, в заботе. То есть основные базовые такие потребности. Я не говорю о базовой потребности, там, кушать, иметь жилье. Я говорю о таких вот именно больше эмоциональных, тактильных, базовых потребностях. И там они начинают как-то через игру, через общение в сети удовлетворять эти свои потребности. И очень важно понять, а какая базовая потребность ребенка не удовлетворена, потому что очень часто уход в игры – это именно от того, что базовые потребности не удовлетворены. Важно понять, какая из этих потребностей не удовлетворена и что можно сделать, чтобы эту потребность удовлетворить. Плюс интернет – это же еще такой способ убить время. Даже многие взрослые там в сотку, когда уходят в любую соцсеть, это все, это сразу вроде 5 минут, эти 5 минут превращаются в час, иногда и в 2. То есть это способ убить время, как-то себя занять. К сожалению, сейчас дети не умеют себя чем-то занимать, они этому не научились, не было возможностей, ситуация так сложилась. Единственное, чем они могут себя занять, это вот сесть и начать играть. И действительно, время бежит очень быстро. И здесь очень важно дать ребенку альтернативы. А чем он еще может заниматься? То есть заинтересовать его еще чем-то другим, чтобы у него была возможность иметь разные альтернативы. Но с другой стороны, если родитель сам ничем не занимается, очень сложно заинтересовать ребенка чем-то заниматься. Если родитель проводит время в телефоне или в интернете, нельзя требовать от ребенка, чтобы он проводил время как-то по-другому. И если родитель дал когда-то маленькому ребенку этот телефон или планшет, это уже первый шажок к тому, что ребенок очень рано уйдет в интернет. Вообще были исследования, что детям до 10-12 лет лучше вообще не давать гаджеты, компьютер, планшет, потому что у них мозг еще не способен к контролю, к тому, чтобы контролировать вот это время. Они-то просто вот уходят и становятся как зомби, потому что мозг еще не готов. А когда дают маленькому ребенку, там, который только начал ходить, которому еще года даже нету, планшет или телефон, это уже такой первый шаг к тому, что возможно в будущем зависимость от гаджетов. Потому что самый лучший способ огородить ребенка от интернета – познакомить его с гаджетом как можно позже в его жизни. Потому что вокруг очень много всего интересного. А дети вообще в силу того, что они дети, они очень любопытны и им интересно. Если взрослый готов поддерживать его интерес, готов создавать ему такую среду, то и у него не будет потребности уходить в гаджеты. Если родители не готовы к этому, то есть специальные центры, которые действительно умеют это организовать. И найти вот такой центр, где будет досуг ребенка так организован, что ему будет просто интересно исследовать этот мир, не уходя в интернет. Замечательно. Как правильно детям объяснить, что вот нельзя, а что можно? Ну, так по жизни, допустим, вот что нельзя кушать, что можно кушать. Те же самые чипсы, колу они хотят кушать. Вот нельзя. Говоришь им, объясняешь, но они все равно туда идут. Ну и так далее. Так много. Как вообще дети учатся? Дети учатся зеркаля. То есть, если вы что-то хотите, чтобы ребенок не делал, не делайте это сами. Если вы хотите, чтобы ребенок что-то делал, делайте это сами. Это самый лучший способ научить ребенка что-то делать, а что-то не делать. Потому что, когда говорят просто нельзя, это есть нельзя. Ребенку сложно это понять, особенно если он это видит там, в той в его окружающей среде. То есть самый лучший способ – это делать или не делать самим. Если вы хотите, чтобы ребенок что-то делал, делайте это. Не хотите – не делайте это. Что касается питания, допустим, если дома есть те же самые чипсы, ребенок будет это есть. Если там кто-то хочет, чтобы ребенок делал на правильном питании, хорошо кушал, а при этом постоянно есть печеньки, конфетки, и ребенок все время может перекусывать, он реально не будет голодный, он не будет есть суп, там, мясо, салаты,
потому что просто есть что-то более вкусное. И на самом деле вот чипсы, конфетки, печеньки, кола – это все сладкое. И сладкое мозг очень быстро привыкает к сладкому, и ребенок подсаживается на эти вкусы. И действительно вкусно, очень много добавок, ребенку вкусно. А там, извините, какой-то салат приготовленный просто из овощей – это невкусно. И если ребенок с раннего детства не приучен к этому, он не будет это кушать. И если в его окружении все дети пьют колу, едят чипсы, а как же он это не попробует? Единственное, что он имеет право попробовать, но если этого нету постоянно, и если дома есть культура питания, и ребенок принимает эту культуру питания, то он на это не подсядет. Но видите, когда другие дети пьют колу, фанту, едят чипсы, ему будет просто интересно это попробовать, потому что он хочет быть членом команды, особенно если это уже школьник, подросток, как другие едят, а я что, лох, чтобы это не есть и не пробовать. И здесь действительно мы можем не полностью запретить, а огородить, что, допустим, это может быть стаканчик или есть там несколько чипсов, но если мы говорим про подростка, и если дома уже была культура питания, он уже ее впитал, и он уже много не будет этого пить или есть. А если мы говорим про ребенка, то только культура питания дома. Как родители питаются, как дома все устроено, так и ребенок будет питаться. Конечно, бывают какие-то предпочтения у детей в силу их пищеварения. Бывает, что организм что-то не принимает. И это просто нужно учитывать, нужно консультироваться с врачами, с диетологами, чтобы понимать вообще, как ребенок реагирует на ту или иную пищу, и уже это учитывать в его рационе. Угу. А вот, допустим, у меня у коллеги внучка вообще не кушает. Говорит, уже год, даже 1,5, наверное. Вот просто ложечку там риса покушает за весь день, и все. То есть вот, говорит, заставляем уже, говорит, не знаем, что прям делать. Вот не кушает, и все. И в садик, нет, не в садик, она ходит на продленку, и на продленке то же самое не кушает, получается, ребенок. Здесь надо понять вообще, насколько физически это влияет на ребенка, влияет ли это, падает ли у нее рост, что-то ли есть какие-то проблемы с кишечником. Потому что на самом деле нам иногда кажется, что ребенок должен съесть много. Он не может есть много, потому что у него маленький желудочек, он просто не может много переварить. И на самом деле дети хотят есть, если они устают, там набегаются, напрыгаются, они хотят есть. Нужно понять вообще, возможно, что есть какие-то перекусики или еще что-то, что ребенок кушает, и она поэтому, возможно, ей не нужно есть столько, ей нужно есть вот столько вот. И она съедает там ложку риса, удовлетворяет себя. Здесь нужно понимать именно физиологические особенности ребенка, как это влияет на то, на ее здоровье, то, что она не кушает. И понять, почему. То есть бывают разные ситуации, почему дети не едят. Но заставлять это насилие. То есть когда мы заставляем, мы совершаем насилие над личными границами ребенка. Это можно вернуться к тому, о чем мы говорили, когда совершается, допустим, там про педофилов тоже, когда ребенка насилуют есть, это у него тоже не уважают его границы. И насиловать ребенка есть тоже нельзя, потому что это неуважение его границ. Важно понять, почему он не ест, что с ним происходит, что заставляет его не есть. Может быть, какая-то травма в детстве была, в раннем детстве, когда было там кормление. Может быть, есть какие-то сложности переваривания пищи, может быть, какие-то сложности жевания пищи. И только тогда, создав такую картинку, полную картинку, можно понять, почему ребенок не ест. А если он отказывается, если этого есть какая-то причина. Потому что пища нам нужна для того, чтобы жить. Она наполняет нас энергией. Все, огромное вам спасибо. Мне кажется, я получила на все свои вопросы ответы. Большое вам спасибо. Спасибо вам. Да. Я вам сейчас вас чуть-чуть сниму, ручки, ножки, чтобы я могла потом перебиваться. Вот у меня старшая дочка, она с характером. Она вот с таким характером, она может сказать, допустим, бабушке или там кому-то, или нам, что ей не нравится. И многие люди, вот, особенно вот бабушки, они говорят нам, что мы ее плохо воспитываем, что мы... Атам жиі айтады, балаға сана берсін деп. Өсе келе ана бола келе, және де жан-жағыма қарай келе, бұл сөздің, бұл ұғымның шынымен де терең екенін ұғындым. Расымен де балаға сана берсін, және де баянды да ұзақ ғұмыр берсін. Келесі жүздескенше сау болыңыздар.